Москвичей предупредили о сильных порывах ветра. Это видеоверсия сайта «Моя Москва онлайн». Прямо сейчас подробности. По информации МЧС, ветреная погода сохранится в столице до вечера четверга, 19 декабря. Скорость будет достигать от 17 до 21 метра в секунду. Пешеходам рекомендуют обходить шаткие конструкции и деревья. Не нужно стоять рядом с рекламными щитами и линиями электропередач. Водителям лучше оставлять машины на крытых парковках. Также рекомендуется закрывать окна и не допускать сквозняков. Городские службы будут работать в усиленном режиме. На этом у меня все. Следите за новостями столицы и не только на сайте mymsk.online. Всего доброго.